Все, завтра, хорошо? Все. Валер, ты дурак, что ли? Я не об этом. Мне завтра надо сдавать отчет. И ты мне в этом поможешь. Конечно, помогу. Я ни в коем случае не оставлю тебя наедине с бумагами. Ты можешь на меня рассчитывать. Валера! Что с машиной? Валера, мне надо до утра сделать этот отчет. А ты перестал храпеть. Опа. Извини. Только от твоего храпа я не могу заснуть. Угу.